Как сделать кровать из дерева своими руками? Такова тема сегодняшнего видео из цикла «Мебель из массива своими руками». Руками столяра-любителя. Фрагмент этого рассказа, а именно создание трехмерной модели двуспальной кровати в программе SketchUp, изготовление фасадов для выдвижных ящиков, уже есть на этом канале в отдельных роликах, и ссылка на них будет в описании под этим видео. Кровать будет изготовлена из массива лиственницы, из купленных мебельных щитов, и по плану с изголовьем из цельного слэба. Будут показаны основные этапы изготовления, подходы к выполнению операций инструментом, доступным столяру-любителю, а также очередные открытия в освоении столярки. Здравствуйте, меня зовут Юрий, и рад вас всех приветствовать. Для изготовления кровати были куплены цельноламельные мебельные щиты из лиственницы длиной 4 метра и шириной 600 мм. В соответствии с картой раскроя, полученной из трехмерной модели, они были нарезаны на заготовки с помощью ручной циркулярной пилы. После распила была сделана попытка выровнять на фуганке кромки заготовок, но заготовки оказались весьма тяжелыми, и обработка их в одиночку мне показалась неблагодарным занятием. Мало того, что ее нужно было закинуть на фуганок, она постоянно норовила перевеситься то одним, то другим концом. И чтобы она не так скользила, пришлось работать в перчатках. И о том, что это небезопасно, зрители регулярно пишут в комментариях. Поэтому, оценив массу заготовок, которые нужно будет выровнять, сравнив это с массой фрезера и вспомнив про 7 способов выравнивания кромки без фуганка, о которых я сам же и рассказывал, я решил потаскать фрезер по заготовкам, а не заготовки по фуганку. Тем более, что результат от этого будет ничуть не хуже. Закрепил на заготовке ровное строительное правило, пристроил посредством обычных резьбовых шпилек к фрезеру Makita пылеудаление от фрезера DeWalt, установил на фрезер прямую фрезу с верхним подшипником, не особо напрягаясь, с двух проходов начал равнять кромки. Некоторые заготовки оказались длиннее моего правила, но есть же способ переставлять правила по упорам, и я его показывал, поэтому достаточно быстро выровнял кромки на всех заготовках. Все заготовки выровнены по ширине. Теперь, в соответствии с моделью, из заготовок для боковых стенок нужно вырезать детали для фасадов выдвижных ящиков. Почему не из отдельных заготовок? Так, во-первых, более экономно будет использоваться материал, а во-вторых, удастся сделать непрерывным рисунок по бокам кровати. Здесь хотел бы обратить особое внимание, что я пока не отрезал заготовки в размер по длине. То есть по длине есть небольшой запас для непредвиденного случая. В результате распила я получу две отдельные детали, и только после выравнивания внутренних кромок уже могу точно отрезать их по длине. Чем резать? Один из вполне рабочих вариантов – отрезать с небольшим запасом электролобзиком, после чего, закрепив направляющий по разметке, подровнять кромку тем же фрезером с верхним подшипником по направляющей. Конечно, в углу получится закругление от фрезы, но его можно будет аккуратно убрать с самеской. Но я вместо лобзика использую погружную пилу с направляющей. А то, что она не допилит, допилю сам ручной пилой. Осталось подровнять несколько неровный край, оставшийся от ручной пилы. Мне это сделать несколько сложнее, поскольку я не уделил еще должного времени освоению ручного инструмента, поэтому прошу не судить строго, как это выглядит со стороны. Со временем научусь обязательно. Но задача решена, и можно двигаться дальше.
И вот только теперь можно отрезать заготовки по длине, поскольку внутренние пропилы получились ровно, без ошибок, и теперь запас мне уже не нужен. Торцевать я буду сразу по разметке погружной пилой с направляющей. Но раньше часто это делал ручной циркуляркой с небольшим запасом, после чего равнял фрезером с фрезой с верхним подшипником по направляющей. И всегда получался отличный результат. Просто это немного дольше, чем пилой. Ну и возвращаясь к точному выравниванию по размерам, вот как это можно сделать. Та же направляющая, тот же фрезер, та же фреза. Правда, здесь уже без пыли отвода, поскольку он будет мешаться. Как видно, при креплении направляющей к заготовке я не использую двусторонний скотч, как всегда раньше. Креплю на микрогвозди. После использования гвозди удаляю из направляющей, и нужно будет подумать над тем, чтобы выровнять гвозди, например молотком, склеить клеевым пистолетом и повторно использовать. Насколько помню, мой отец никогда гвозди не выбрасывал, всегда разгибал и складывал, а потом использовал повторно. Заготовка для изножья кровати. Для того, чтобы получить точный размер по ширине и дополнительно потом не выравнивать фрезером, я делаю первый распил с небольшим запасом, где-то на половину толщины пильного диска. А затем вторым проходом пилю по размеру. Это на случай вот таких, например, неожиданностей, когда из-за внутренних напряжений в щите, которые невозможно предусмотреть, пильный диск и расклинивающий нож зажимаются деталью, и распил уже не получается идеальным. Ну а клин, которым можно поправить положение, всегда лежит на одном и том же месте под рукой, и иногда приходится им пользоваться. После подготовки всех деталей можно приступать к выполнению соединений. Вот это изножье. Боковые стенки к изножью и к изголовью будут крепиться вот таким образом, с выпуском на 2 мм вперед, чтобы можно было закруглить кромку и при этом не бросался в глаза разборный стык между деталями. Применяться будет достаточно распространенное соединение, глухое отверстие 35 мм диаметром, болт, точнее сантехническая шпилька, вкрученная в предварительно засверленное отверстие боковой стенки. Вот образец, на котором я тренировался. Сантехническая шпилька вкручивается в боковую стенку на глубину примерно 30 мм при толщине щита 40 мм. Заходит в отверстие в торце изножья, а в отверстие вкладывается вот такая металлическая вставка, как сегмент кольца, купленная в Леруа как стяжка для столешницы. И затягивается гайка. Такое соединение я уже применял раньше. И даже для удобства затягивания гайки сделал специальный ключ. У стандартного ключа с одной стороны я сделал чуть тоньше рога и разрезал накидную часть с другой стороны. И таким ключом достаточно удобно затягивать гайку на 13 для шпильки диаметром 8 мм. На обрезках я это уже протестировал, теперь можно делать соединение на изделии. Кстати, могу сказать, что присадку отверстий на имитации изножья, а также на ответные детали, имитирующие боковую стенку, я делал с использованием вот такого кондуктора для сверления отверстий Bosch. И использовал его достаточно часто. Кто бы что ни говорил, но это приспособление реально выручает, когда нет специального присадочного инструмента. У нее достаточный диапазон регулировок для типовых случаев, и обойтись только одним самодельным кондуктором – это вводить дополнительные ограничения на конструкцию самого изделия. Когда-то давно я купил его на распродаже совсем недорого, но недавно посмотрел на его цену, она показалась мне непонятной, именно непонятно высокой. Есть полный аналог другого производителя, несколько дешевле, но тоже ни копейки. Я оставлю ссылки на них в описании под этим видео. Если кого-то заинтересует, смогут этой ссылкой воспользоваться. Это тестовое соединение я делал с кондуктором. Выставил на кондукторе отступ 20 мм, просверлил отверстие диаметром 8 мм на всю длину сверла, затем убрал кондуктор и досверлил до конца. Это отверстие я делал сверлом Форстнера диаметром 35 мм
Отверстия на ответной детали делались без изменений настроек кондуктора. Единственное, что переставил барабан, поменял диаметр отверстия с 8 на 5 мм. Получилось достойно. Сейчас я буду повторять это соединение уже на деталях кровати, но буду это делать уже не с помощью кондуктора. Это просто очень долго. Я применю присадочный фрезер. И чтобы не связываться с разметкой, вносить неточность и тратить время, вот что я придумал. Присадочный фрезер позволяет очень точно позиционировать фрезу по упорам от кромок, либо от расположенного рядом отверстия. Первую пару отверстий я сделал по штифту с упором в край заготовки, а следующие 3 отверстия я делаю с шагом 32 мм от предыдущего отверстия с использованием специальной красной вставки. Всего 5 отверстий. Теперь при сборке вот в эти отверстия будут вставлены шканты, а вот эти 2 отверстия я просверлю глубже до попадания в лунки для гаек, которые я сейчас делаю с внутренней стороны. Мне кажется, это красивое решение, заслуживающее большого лайка. По техническим причинам не удалось снять процесс сверления глухих лунок под гайки, но вроде бы здесь ничего сложного нет. Тот же самый шуруповерт, то же самое сверло Форстнера на 35 мм и тот же самый процесс, который применялись при присадке мебельных петель на дверцу для шкафа с зеркалом. Только глубина сверления больше. 20 мм до оси шпильки и еще 10 мм на ход гайки. Не вижу необходимости использовать здесь сверлильный станок. Высокая точность здесь не нужна, а деталь все-таки нелегкая. Шуриком отлично получается. Сейчас меняю сверло и досверлю отверстие под шпильки. Вот такой результат. Присадка отверстий на ответной детали, то есть на боковой стенке, аналогично, с одним только нюансом, что под шпильки там нужны отверстия не 8, а 5 мм, и нужно будет несколько раз менять сверла фрезы без изменения других настроек присадочника. Всю присадку отверстий нереально сделать аккуратно без кондуктора, и нужно либо купить что-то подобное, либо делать несколько кондукторов самому, но для этого нужны точные станки. Поэтому вопрос цены приходится соотносить с задачей, которая решается. И на этой позитивной ноте я хотел бы закончить первую часть рассказа про изготовление двуспальной кровати из массива лиственницы своими руками. Встретимся в следующем видео. До свидания.